Всем добрый день, ребята, и в наша Гукова пришла зима. Посмотрите, сколько снега. Ой, как хорошо. И еще снег идет очень сильно. Смотрите, как красиво. Еще валит снег. Прогуляемся по снежку немножко. Здесь уже дороги почистили немножко, а там чистят. Смотрите. Ой, как приятно. Под ногами снег. Но скользко. Если так будет мести, то это наметет много снега. А снег идет, а снег идет, и все мерцает и поет. Красота какая! Обалдеть! Ветер. Ну, катаклизмы начались. Зимние. Это видно циклон где-то. Ну, что вы хотите, уже зима, ребята. Надо будет посмотреть в прошлом году, когда у нас первый снегопад был. Ой. Посмотрите, как на газовых трубах сосульки понамерзли. Сейчас пройдем, я покажу горку, на которой у нас детишки катаются, за которую я вам рассказывала. Он стоит только снежку больше выпасть, и начнут укатывать горку у нас. Вон, видите, впереди горка за мусоркой как раз. Ой, как хорошо, ребята. Ну, маскарад у нас никто не отменял. Сейчас даже штрафуют. Но зимой маска это согревать будет. У меня вон котельная рядом. В квартирах тепло. Смотрите, какая красота. На улице. Смотрите, облака вообще темно прям. А время-то еще и 3 часов нету. Представляете? Ну вот она горка эта. Прям к гаражам скатывается. Так. Каждый год здесь весело. Елки-палки, чуть не упасть. Смотрите. Вот. Ну, ее закатывает. Сейчас вроде бы она так смотрится.
Видите, как метет снег. Он видно. Сейчас попробую снять, показать вам. Ох, для машины, если без шиповки, тяжело ехать. Пробуксовывает. Не рискуем. Ну, снега много навалило. Ой, елки-палки. Так. А вот попробую. Ой. Так. Кажется, ой, вы только посмотрите. Так. Что, показать? Что, смотрите. Я хотела повернуть, и не получается камеру повернуть. Ну вот так. Ой, ребята, холодно. А Москва как раз может нос прикрыть. Ой. Так. Ой, холодно как, а. Ой, ребят, вот снег метет сильно как. Ну, если так будет мести, то к утру будет вообще сугробы. Прям в лицо. Смотрите, что творится.